Всем привет! Вы на канале Авточайники. После того, как мы выложили видео про велосипед, который мы делаем для дрессировки собак, появились очень много вопросов. Зачем мы это делаем? Зачем дрессируют собак на велосипед? И так далее. Попытаемся объяснить. Дрессируют собак по системе КНПВ. Это европейская система для дрессировки полицейских собак. Ей более 100 лет. И одной из дисциплин – это нападение на убегающего преступника на велосипеде.